Всем привет, это Храпелкин-Перделкин, и я сегодня 31 сентября 2023 года создаю союз антибродилка, куда входит Котноклай, Кот-игроман, обоссанный, я то есть Храпелкин, Кошка Лана и Кот Леонардо. И если вы за продвижение этого союза, то пишите в комменты плюсики. Ну и все вместе мы создам общий канал в телеге и YouTube-канале. Наверное, видео там будут выходить редко, так как мы заняты разработкой изобретений против бродилки. Не, ну вы посмотрите, что этот ходилка сделал с нашими бойцами, это трэш. Если вы хотите узнать, что с ними случилось, то поставьте уведомления на наш канал и на этом тоже, так как фильм выйдет только тут, а есть лучше подпишитесь. Им, конечно, досталось, но мы отомстили бродилке. И вы, наверное, зададите вопрос, как мы снимаем, но это канал, а мы просто взломали ходилку, и теперь мы можем задавать сюда видео, но у нас не получилось взломать его так, чтобы он не мог вылаживать сюда видео. А также подпишитесь на этот канал, а еще на этот и вот это мои друзья, которые мне помогают. Ну а на этом все, так как за нами уже бежит бродилка. Быстрее бежим нахер! Алла Храпелкин. Do you speak English? Я взломал это видео к чертям собачьим. Вы думаете, что мой братик Пупсик сможет меня одолеть? Нет, нет и нет, он чертов лох.